себе построил. Трудов и слез он многим стоил, рабам послушным с давних пор. С утра на скат соседних гор от стен его ложатся тени. В скале нарублены ступени. Они от башни угловой ведут к реке. По ним мелькает, покрыта белой чедрой, княжна Тамара молодая. Караглин ходит за водой. Всегда безмолвно на долины глядел с утеса мрачный дом. Но пир большой сегодня в нем! Звучит зурна и льются вины. Гудал сосватал дочь свою. На пир он созвал всю семью. На кровле, усланной коврами, сидит невеста меж подруг. Среди игр и песен их досуг проходит. Дальними горами уж спрятан солнце полукруг. В ладони мерно ударяя, они поют. И бубен свой берет невеста молодая. И вот она одной рукой, кружа его над головой, то вдруг помчится легче птицы, то остановится, глядит, и влажный взор ее блестит из-под завистливой ресницы. То черной бровью поведет, то вдруг наклонится немножко, и по ковру скользит, плывет ее божественная ножка. И улыбается она, веселья детского полна. Но луч луны во влаге зыбкой слегка